Не понимаю, просто попросили осмотреть машину. Установили, я показал и все, все нормально. Завчера видел э, Скупинска, как выезжать то же самое было. По сути, мне без разницы, но если бы этого не было, было приятнее. Обычная проверка документов. То есть, по сути, э, сумки открыл, показал. Все, показали. Все это пневматический пистолет, я ему показал. Все, в принципе, на этом как бы все. Сказали. Хорошей рыбалки счастливо. Это учение плановое, я так понимаю. Они по всей области идут, мы катаемся по рыбалкам, поэтому мы часто их видим.